В Донецкой области закрываются магазины и автозаправки. В городах наблюдается дефицит продуктовых товаров, цены продолжают повышаться. Об этом сообщает корреспондент ОТВД. По информации сайта «Новости Донбасса», сеть автозаправок торговой марки «Параллель» сворачивает деятельность на территориях подконтрольных боевикам. Об этом заявила генеральный директор компании «Параллель» Елена Халиенко. Отметим, что данной торговой маркой владеет корпорация, которая принадлежит Ренату Ахметову. До 18 мая включительно свою работу приостановят 32 автозаправочных комплекса. В компании уточняют, что решение о приостановке работы принято с учетом текущей ситуации. На данный момент компания не видит возможности для поставки топлива на неподконтрольной территории в рамках действующего законодательства или закупки его на месте у поставщиков, зарегистрированных в Украине, уточняет дирекция. Также в этот период сеть супермаркетов «Брусничка» временно приостанавливает работу на территориях неподконтрольных Украине. Это 54 торговых точки в Донецкой и Луганской областях. Об этом говорится в сообщении пресс-службы компании. В городе Янакиево, который находится на территории Донецкой области, контролируемой незаконными вооруженными формированиями, работники трамвайного депо объявили забастовку. Об этом сообщают пользователи соцсетей. Забастовка была объявлена в связи с тем, что сотрудникам предприятия не выплачивают заработную плату с октября 2014 года. 17 мая в Славянске состоялась традиционная вечер, на котором горожане обсуждали вопрос повышения коммунальных тарифов. Подробнее в сюжете общественного телевидения Донбасса. Объяснить, почему в городе Славянске выше, чем в Киеве в полтора раза стоимость электроэнергии, то есть тепловой энергии. Мы уже прошли, получили ответы э, тепломережи, горсовета, э, даже СНКРЕ мы получили. И получилась интересная ситуация. Мы задаем вопрос, кто дал цифры на отопление, которые утверждены были. Здесь отвечают НКРЕ, НКРЕ, область НКРЕ. Получаем ответ из НКРЕ, говорят, нет, дали, как с области дали, так мы и утвердили. Я беру за февраль платежку и смотрю, что газ был раньше куб 70 копеек в этом месяце нам газ пришел 7 гривен. Вот подумайте, какая у нас будет теплосеть, если будут такие цены. В тех домах, где нет счетчиков, они просто накидывают кубы. Цена на газ остается та же. Это получается. Нам закидывают удочку и смотрят, мы съедим эту цену или нет. Если мы ее съедаем, значит мы будем платить такую цену за газ в течение всего года. Я предлагаю каждому, у кого счетчики дома, какие цены на газ. Написать письмо в Горгаз и спросить, кто это придумал. Это я ценю, может это местная власть, откуда это все пошло. Посылать письмо наложенным платежом через телеграм, потому что если это будет просто письмо, они могут вам не ответить. А если будет у вас бумажка, что вы посылали это письмо, значит ну, вы предоставите, что вам не ответили. Уже можно будет идти выше. В Мариуполе отметили День Европы. 16 мая в городском саду жители и гости города смогли посетить ряд мероприятий, среди которых галоконцерт, выставки фотографов и художников. Мероприятие посетил и корреспондент ОТВД. Ну, а мы сегодня аниматоры, Играем с ребятами. Да. Мы от Мариупольского государственного университета, и сегодня у нас в городе проводятся Дни Европы. И мы, как с опытом работы в лагерях и с детьми, сегодня пришли поразвлекать ребят, поиграть с ними в игры, конкурсы попроводить. В общем, все для веселья малышей. Да, пог... и детей много, и взрослых. Видите? Погода не такая уж и плохая, ни дождя, ни ветра здесь особо нет, поэтому людей много, к счастью. мой друг предложил мне в краткие сроки сделать рисунки математику тематику Дни Европы. Вот. Мы изобразили Европу, то есть самые большие города Европы. Это Франция, Германия, э, Ирландия, там, ну, в общем, Рим. Там большие города, как будто было соответствие, что это относится к Европе. Вот. И нарисовали как бы частички чем можно характеризовать сравнительные города? Можно было а в Украине Само собой это все есть, можно это увидеть.